Ребят, в общем, ситуация следующая. Все вы помните видео, которое я снял пранк в метрополитене, в метро, где коснулась тема коронавируса. Я хотел бы сказать, что я не хотел никого напугать этим видосом. Я не болею коронавирусом. То есть это видео содержало чисто юмористический характер. Так что кого я вдруг напугал, мои искренние извинения, и максимально разошлите это видео тем людям, кто реально напугался. Наше государство делает все возможное, чтобы в стране была стабильная обстановка. Так что всем здоровья и будьте аккуратны.